Если вы обратите внимание, он как будто на вас как наезжает, да, как будто смотрит на ваш, немножко как будто падает. Потому что у него это такая вот уловочка архитектора, он вогнутый. Если вы внимательно посмотрите, фасад вогнутый. Поэтому создается впечатление такое. Статуя Иисуса, как вы думаете, сколько метров? трехметровая статуя Иисуса. Дальше тема благовещения Марии Архангел Гавриил. И, четыре евангелиста Матфей, Марк, Лука, И э, предложение из Библии было, э, слово превратилось. Э, как это сейчас, секунду, Благая? Адама и совершенно верно, Трудится по всю жизнь, рожать внуков. Дальше ноет Калачиев. Дальше Время дальше Это мы уже внутри храма Благовещения. Это католический храм. Но сейчас мы подойдем место где Архангел Гавриил являлся деве Марии. Тут сохранилось и жилище. Храм построен как раз над этим жилищем. Сейчас посмотрим этот храм. Здесь проходят мессы. Очень хорошая акустика, поэтому я тихо говорю. Низу находится. Вот внизу не паломники находятся. Вот они паломники внизу. И вот они все. там ну, вот с того притвора пастор появится. Вот там сейчас я приближу. Вот это вот место. Вот, Делом появляется. Звональ повещает его о выходе. Все тут поломники встают. Вот Это храм католический. заканчивается пленка, сейчас мы перезарядим. Так, мы сейчас находимся на втором этаже этого храма Благовещения. Или это костел, так сказать, католический. Здесь очень чудесные росписи, которые были подарены многим католикам многих стран. Я специально говорю тихо, потому что здесь очень хорошая акустика. И <клухи> ругается, когда громко разговаривает. Так, сейчас мы немножко приблизим. Постепенно. Это АВО, так называемый, где читает свет вот так вот руки нечего трясутся потому что очень большое увеличение приближение вот. сейчас попробуем заснять то что было подарено этому костюлу. все это иконы посвященные не иконы, а росписи посвященные благовещение. Вот такая роспись. Это название что-то похоже на испанское. Испанская испанское. Такое. Так, пойдем дальше сейчас. чудесно. Роспись. Это тоже с какой-то стороны они не вижу. Можно ближе подойти, я сейчас попробую. Но это с вот справа стороны Португалии. Если мы Португалия. Да? вот это вот сейчас мы глянем, что у нас тут. Это Соединенные Штаты. Это статуя свободы. Так. Идем дальше. А это что? Это кто у нас? Это Полония написано. Это Полония. Вот она, Полония. Так, а это кто у нас? Это с Бразилии. Так, обратите внимание, здесь же именно и сам Архангел говорил, и все-таки такие бразильские мотивы. Но здесь почему-то еще показаны сети, рыбачьи, это, скорее всего, апостол Петр с Андреем, да? Падро. А, это, от Отечества это, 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 это Отечества Бразилии. Кришна Вот еще интересно тут есть. Подойдем сейчас тут. от кого-то. Это с Китая, да? Это Китай. Видимо, Чинай. На Китае. Видно, что тут если обратить внимание. Угу. Тоже, как я представляется все в Китае ее Мария. А это у нас кто? Вот прямо вот этот Китай, то а с правой стороны кто-то -то... Вот точно Китай. Вот она. В так, пойдем на другую сторону. У нас еще есть время для этого. А галочка там меня отсидит и ждет. На лавочках этот канал сидит. Заметила, что я снимаю и разулыбалась. Улыбается, рассматриваю, устала, конечно, уже бегать по всему этому. Ладно, пойдем дальше. Идем дальше. Идем дальше. скрываем то что на улице видели послание, да а сейчас вот с японии сейчас тоже прекрасно да, мозаика набрана да, это япония сейчас я подойду поближе чтобы хорошее было освещение вот если посмотрите здесь вот этот вот еще вот есть. Мексика вот это рядом с правой стороны я показываю, Мексика. Так, это мы уже вышли ну, с этого костела. С второго этажа выхода сегодня эту сторону есть. И здесь прямо под нами, я дальше покажу, находится, ну раскопали при строительстве, этот храм раскопали, тоже жилище. Предполагаю, что это была мастерская. Иосифа, Плотника. Ну, сейчас там на пятой улице дождь начался. Ну, мы сейчас развернусь, покажу тут из-под навеса часть этого, вот, Покажу здесь вот часть вот это вот. Сейчас пойду, пойду. тут. Вот, вот. Ну, сейчас снизу покажу остальную часть. Так, продолжаю снизу показывать. Вот это красота то жилище Иосифа, которое находится под нами. Здесь под нами. И тут еще говорят, у них была типа пещера или грота, показывая внизу. Вот такое оно было в те времена. А сейчас мы подходим к церкви христианской уже. Здесь же в Назарете. Это церковь находится над источником. где впервые Архангел Горовери вривил по преданиям. Он явился Марии. Деве Марии. А потом уже впоследствии, когда она испугавшись, убежала к себе домой, он явился к ней дома, где сейчас стоит этот Это костел. Десять чекер. Не хочешь ты? Так вот, вышли во двор, наша экскурсовод Леночка. Послушаем, что она говорит Слева и только одно место, по левой, по левой стороне от иконы. Но богой, самый источник, сам в самом конце и внизу надо спуститься в эту пещеру вниз. Источник раньше был такой сильный, такой сильный, что вот все крытые вот эти вот вы видели, проходили мы стеклянные над полом. Это проходил источник, его видно, как, как вода бурлила там. Заканчивается и вот тот колодец, который на улице, он тоже вышла заканчивается вода. И... Потом и... еще и... продолжим. Вот это, собственно, сам источник появляется здесь. Сейчас мы находимся внутри этого храма. Православного христианского храма. Сейчас я попробую показать. Еще внутреннее благолепие этого храма. Вот притвор. Вот. Ролочка идет, голову прикрыла, коротку надела. Не могу это поближе подойти, чтобы я тебя снял? Так, получается одно лицо такое. Ну а куда я? Туда пойду? Вот. Нет. Как ты себя это не слышишь? Так вот. Вот так вот, вот да. реставрационные то работы. Да. да, а это идут реверс... реставрационные работы. Ну, заканчивается уже совсем. Слушайте, вы знаете, что